Делать что-то в республике впервые – это и почетно, и ответственно. Для Ольги Голованевой, автора проекта «Вдохновение в сказке», победа во всероссийском конкурсе «Доброволец России-2020» стала началом насыщенного в творческом плане года. Теперь ей и 40 членам команды волонтеров нужно решить много задач: сшить коллекцию, провести 2 конкурса для детей и студенчества, покорить подиумы фестивалей и даже создать энциклопедию народного костюма. Героиня русской сказки. В рамках нашего проекта мы создали и такую красоту, которая может быть одухотворена, оживлена участниками каких-то детских театров, кукольных театров, да, театра юного зрителя. В руках Ольги Голованевой кукла в южно-русском костюме. Студенты Чебоксарского художественного училища работали над созданием образа по историческим источникам. Все от головного убора, рогатой кички до бус и лопаточков сделано руками юных мастериц. Связь традиций и современных прочтения – вот та задача, которая решает проект «Вдохновение в сказке». В качестве волонтеров не только воспитанники художественного училища, но и студенты различных вузов республики, а также школьники. Они встречают туристов и почетные делегации, участвуют в открытии тематических выставок и различных конкурсах. И часто побеждают. Среди последних достижений – награда за первое место в международном конкурсе, который прошел в Казахстане. В сказочном проекте, итоги которого подведут в декабре, тоже уже многое реализовано. Всю весну проходили мастер-классы среди общеобразовательных и художественных школ республики. Ребята обучали росписи, работе с мягким стеклом, с натуральной кожей, давали основы набойки и печати, изучали ремесло вместе со специалистами по деревообработке и по гончарному искусству. Научили, теперь пора и лучших определить. Сейчас разработаны положения 2 конкурсов. Республиканский для самых маленьких деток по сказкам, как раз-таки по русскому и чувашскому фольклору и фольклору народов Поволжья. «Сказка дарит вдохновение», так будет называться этот конкурс. И для более взрослой, обучающейся и студенческой аудитории это конкурс всероссийский «Мой край, моя Россия», где мы также постараемся пронести нить любви к народному искусству, народным промыслам и, конечно же, народному костюму. Волонтеры готовят и новую чувашскую коллекцию. Их творческий девиз «Никогда не повторяться». Поэтому в этот раз для декорирования впервые используется гобелен. Пока работа не завершена, мы еле уговорили показать небольшую часть коллекции для зрителей ГТРК «Чувашия». Увидеть все костюмы, созданные в стенах училища, можно будет и на страницах энциклопедии, над которой тоже трудится в рамках проекта «Вдохновение в сказке». Анна Филиппова, Дмитрий Макаров, Вести Чебоксары.